Август 44-го. Момент настал. Мы собираемся освободить Париж. Французы из 2-й бронетанковой и наши 4-е пехотные придут к утру. Значит, сегодня вечером выступаем. Прошла неделя, как мы остановили поезд. Наш взвод в Париже работает с сопротивлением. Руссо и Кроули разработали план диверсии. Прямой удар по оккупантам. С помощью документов, добытых в поезде, мы с Руссо внедримся в гарнизон под видом нацистских офицеров. Сюда, джентльмены. Гарнизоном командует полицейфюрер СС Генрих. Он не нашел меня и взялся за моих родителей. Затем мужа. И, наконец, сына. Сегодня вся наша борьба, все наши потери обретут смысл. Сегодня мы вернем себе город. Гарнизон. Там есть свой человек, снабдит нас взрывчаткой. Мы взорвем ворота, и для вас это будет сигнал. Мы надеемся на вас. Ладно, ребята, готовимся. Крауты просто так не сдадутся. Думаю, раз выносим Пирсона, то вынесем и это. Я воевал с ним на Кассерине. Всем бы его храбрость. Недолго осталось, Мезами. Теперь лезем в логово к волкам. До встречи. Еще блокпост. Фашисты. Мы едем. Скоро этот кошмар кончится. Если тебя остановят, твоя легенда должна быть идеальной. Итак, повторим. Ты Герда Шнайдер. Военные атташе. Тебя прислал Герр Шпигель из разведки для безопасной эвакуации Генриха в Берлин. Не торопись, повтори свою легенду. У нас один шанс. Подкупить человека внутри стоило огромных сил. Надо его найти и обменять свой чемодан на его. Надеюсь, он смог добыть взрывчатку, которую мы взорвем ворота. Не переживайте так, майор. Это моя работа. После завершения операции я вас встречу перед гарнизоном. Кто послал? Шпигель. Да. Что бы ни случилось после обмена, ни в коем случае не выпускай чемодан из рук. Поздно отступать. Я все равно дойду до конца. Guten Abend. Die Papiere, bitte. Danke sehr. Fahren Sie weiter. Die Papiere, bitte. Und bitte reichen Sie uns Ihre Tasche. Bitte sehr. Ich habe Sie hier noch nie gesehen. Was ist der Grund Ihres Besuchs? Ich habe Reisedokumente für Polizeiführer Heinrich. Ich wurde darüber nicht informiert. Aber Ihre Papiere scheinen in Ordnung zu sein. Sie können weiter, Fräulein Schneider. Помни, тебе нужен Фишер. Он будет в серой форме офицера. Скажи мне пароль. Вахлен. Удачи.
Können Sie mir ein gutes Hotel empfehlen? Ja. Es gibt ganz die Straße entlang. Sie waren letzte Nacht auf Patrouille und sind nicht zurückgekommen. Man hat sie heute Morgen in einer Gasse gefunden. Oder das, was da oben hätten und meine Tasche holen. Französische Bastard. Tut mir leid, Fräulein. Der Zutritt zu... Halt! Kein Zutritt! Zeigen Sie mir Ihre Papiere. Nein, ich habe natürlich. Bitte sehr. Sie sollten umgehen, das Treppenhaus ist gesperrt und Sie haben keine Freigabe. Wie lautet Ihr Nachname? Ich heiße Schneider. Na gut. Gehen Sie zurück in diese Richtung. Würden Sie jetzt bitte gehen? Ich habe Ihnen doch schon gesagt, dass es hier nicht weitergeht. Hast du sie schon mal gesehen? Ich kann das französische Essen nicht mehr sehen. Das würde ich für eine ordentliche Bratwurst geben. Mann, jetzt habe ich Hunger. Entschuldigen Sie bitte. Ah, brauchen Sie irgendwas? Irgendwer hat mir vom Herbstlied erzählt. Wissen Sie, was das ist? Das ist ein Gedicht, das die Resistance verwendet. Davon zu sprechen kann Ärger geben. Zeigen Sie mal Ihre Papiere. Tut mir leid, aber das wusste ich nicht. Bitte sehr. Schon gut. Aber wir müssen vorsichtig sein. Zu wem wollen Sie? Ich habe Befehle für Polizeiführer Heinrich. Ja, hier steht es. Reisedokumente. Sie finden Herrn Heinrich in seinem Büro im zweiten Stock. Vielen Dank. Gern geschehen. Seit einer ganzen Weile der Erste, oder? Ja. Er meint, dass er täglich schreiben würde, aber ich... Wer ist diese Frau? Oder das, was von Ihnen noch übrig war. Ja, wir suchen in der nächsten Stunde aus. Verstanden. Wir schnappen sicher genug von unserer Welt. Ja, wir müssen unbedingt da weiter. Geheimunterlagen anstellen könnte. Ich weiß. Ich habe schon seit Wochen nicht mehr durchgeschlafen. Entschuldigen Sie bitte die Störung, mein Herr. Wie kann ich Ihnen helfen? Haben Sie die Werke Valens gelesen? Ja, das Herbstlied mag ich besonders gerne. Es ist auch einer meiner Lieblingsgedichte. Bitte hier entlang, Fräulein.
надо торопиться. Вы готовы совершить обмен? Нет, вы рано. А я уже опаздываю. Взрывчатка будет в портфеле, похожем на ваш. Меняться будем в оперативном пункте. Ведите. Нет, за мной следят. А вы можете добраться до кабинета Генриха на третьем этаже. А там срежете путь до северного крыла, миновав КП. Нас не должны видеть вместе. Идите и до встречи в оперпункте. Guten Abend. Kann ich Ihnen behilflich sein, Fräulein? Ja, ich habe Reisedokumente für Herrn Heinrich. Ist er da? Nein, er ist momentan in einer wichtigen Besprechung. Sie können gerne in seinem Büro warten, er kommt gleich zurück. Ich habe Sie noch nie gesehen. Darf ich fragen, was Sie an meinem Fenster zu suchen haben? Verzeihung, Herr Kommandant. Ich wollte gerade nur etwas frische Luft schnappen. Ich bin Gerda Schneider. Ich komme aus Berlin, um Ihnen Ihre Reisepapiere zu bringen. Fräulein Schneider? Ich habe auf Ihren Auslandsstudium gehört. Es war in Cambridge, oder? Ja, das ist richtig. Wenn es Ihnen jetzt recht ist, kann ich Ihnen Ihre Reisepapiere zeigen. Da kommen wir noch sich. Vielen Dank. Danken mir Sie noch nicht. Fräulein Schneider. Если вы не будете строго судить, мы можем с вами перейти на английский, потому что, я уверен, практика ведет к совершенству. Питер, nehmen Sie das Platz. Садитесь. Итак, Герр Грубер прислал вас подготовить мой отъезд. Я польщен. Это был герр-командир Шпигель. Отлично, отлично. Бдительность в наше время не лишняя. Вы такая серьезная. Давайте выпьем. За возвращение на родину. Французы друг друга стоят. Но, боже, как я буду скучать по их кухне! Берут овсянку, крошечную, пявчую птичку, выкалывают ей глазки, чтобы она только жрала. Потом топят в коньяке. Даже не знаю, почему я буду больше скучать. По вкуснейшему мясу. Или потому, как она медленно дохла. Но в одном я все же уверен точно. Смотреть, как извивается под моим сапогом твой сын, было приятнее всего на свете. Руссо! Ugh!
товарищей! Это за моего сына! Это за меня! Vive la résistance! Gewünschten Berichte aus Berlin sind gerade gekommen. Danke. Ich werde sie mir schnellstmöglich ansehen. In Ordnung. Schnapp den Spion! Was hat das zu bedeuten? Es fehlt Sprengstoff aus dem Munitionslager. Sie wurden zuletzt in der Nähe gesehen. Kontrollieren Sie das nochmal. Das ist doch lächerlich. Für wen arbeitet sie? Egal! Zeigen Sie alle Ihre Papiere vor! Sind Sie bereit für den Überfall heute Nacht? Ja, wir rücken in der nächsten Stunde aus. Der französische Widerstand hat seine nächtlichen Überfälle verstärkt. Halt! Geben Sie mir sofort Ihre Papiere! Ist das Blut an Ihrem Ärmel? Ich fürchte, das ist Tinte. Heute ist einer dieser Tage. Legen Sie Ihre Aktentasche zur Inspektion auf den Tisch. Die Tasche wurde unten überprüft. Fräulein, Ihre Tasche! Sofort! На вас можно положиться. Все на ушах стоят. Что вообще, черт возьми, стряслось? Они поймали нашего шпиона. Вы успели поменяться? Да, взрывчатка у меня. Продолжаем задание. Встретимся во дворе, когда ты заложишь взрывчатку. Нельзя терять самообладание. Слишком рискованно. Слишком рискованно.
Спасибо. Если будете в беде, я помогу. Спасибо. Если будете в беде, я помогу. Еще одно. Слишком заметно. Теперь дело за твоей командой, Дэниелс. Опаздывают. Надо выдвигаться. Не стреляй, пока ворота не откроются. Будь готов. Ну вот, это наш сигнал. Полетела граната! Пошли, парни! Без нас они гарнизон не удержат. Укрытие!
понял? Сюда! Горит место. Не могу двинуться! Все вниз! Найдите их! Кроули! Гарнизон почти чист! Еще не все. Немцы скоро начнут контратаку. Нам нужна линия обороны. За мной! Фрицы все еще там. Надо с ними разобраться. Verteidigungsposition befestigen. Вот, держи. Руссон, опусти туда дыма. Надо зачистить коло, закрепиться там. Их подкрепление на подходе. За дело. Аптечка! Вот! Чисто! Установим оборону. Немцы скоро появятся. Это лучшая точка для обороны. Подойдут? Бросай коктейль Молотова! Весь город отбивается! Мы справимся!
Дальше по улице дым! Вот они! Целься в водителя! Остальным ждать, когда подойдут на выстрел! Пулемет, открыть огонь! Отгоним их от моста! Впереди огнеметчик! Убить огнеметчика! Снайперы! Здание за стеной! Слишком близко подошли! Впереди враги! Бросай коктейль Молотова! Граната! Справились, Дэниелс. Вернемся к остальным. Я вижу впереди Кроули и Пирсона. Он на горе! Он на горе! Он на горе! Он на горе! Превосходно потрудились. Превосходно. Справились. Лиголь с войском входит в город. Похоже, мы все же отведаем шампанское и икру. Эй, Дэниелс, где та красотка, которой нужен симпатичный солдат? Прости, друг, хотел тебя подбодрить. Вот так всегда. Город огней. Ну вот, хорошая новость, верно, Кроули? Назад пути нет. Франция вернула себе Париж. Но это еще не конец. Война не закончена. Да брось, Пирсон, пусть порадуется. Для этого есть терна. Я никогда не забуду, как мы брали этот гарнизон и освобождали Париж. Черт, кажется, даже Пирсон улыбался. Набрав такую скорость, мы прорвемся до самого Рейна.